السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, темой одной из пятничных проповедей обетованного реформатора, да будет доволен им Аллах, был вопрос о том, что нам надо часто проверять, соответствуют ли наши деяния священному Корану и хадисам или нет. Если мы не найдем в Коране и хадисах наставления относительно чего-то, то нам надо поступать согласно решениям наших святых предков. У обетованного Мессии, мир ему, однажды спросили: если мы не найдем наставления относительно какого-то вопроса в священном Коране и хадисах, то как нам следует поступать? Обетованный Мессия, мир ему, сказал: путь, который мы выбираем, следующий. Прежде всего, мы должны искать наставления в священном Коране. Если мы не найдем там, то надо искать в хадисах. Если мы не найдем в них, то надо искать, как поступали святые люди нашей уммы. Здесь я хочу подчеркнуть, что согласно обетованному Мессии мир ему, сунна имеет более высокий статус, чем хадисы. Сунна означает те деяния, которые совершил святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Его сподвижники видели, как он совершает эти деяния, и они поступали так же, и потом они научили этому табиинов, следующее за ними поколение. И табиины научили таба табиинов, следующие за табиинами поколения. И таким образом сунна продолжается в умме. Обетованный реформатор сказал: нам надо проанализировать свои деяния, соответствуют ли они священному Корану и хадисам или нет. Некоторые люди излишествуют в своих благих деяниях, и посредством этого они утруждают себя. А с другой стороны, есть такие люди, которые несерьезно относятся к повелениям Всевышнего Аллаха. И те, и другие люди проявляют чрезмерность.
В этой связи он привел пример из жизни одной женщины. В этом примере содержится назидание для тех людей, которые придают очень большое значение своим снам. Однако они не имеют того статуса, который позволяет им дать правильную оценку своим снам. Мы не можем говорить об их снах, что каждый их сон бывает истинным. Обетованный реформатор сказал: «Сегодня ко мне пришла одна женщина. Она уже давно живет в Кадьяне, но у нее есть какие-то проблемы с разумом. Она сказала: я видела во сне обетованного Мессию мир ему. И он сказал мне: ты должна держать пост 6 месяцев подряд, и тогда халиф времени выздоровеет». Хазур объясняет, в то время обетованный реформатор был болен. Потом она сказала: я рассказала свой сон некоторым ученым людям общины, и они мне сказали, держать пост 6 месяцев подряд – это неправильно. И Мия Башир Ахмад Сахиб сказал мне: держи пост по четвергам и по понедельникам. Но после этого я еще раз увидела во сне, что обетованный Мессия мир ему сказал мне: я сказал тебе держать пост 6 месяцев подряд, почему ты его не держишь? Я сказал ей: твой сон не выше, чем откровение обетованного Мессии мир ему. А обетованный Мессия мир ему сказал: если какое-то мое откровение будет противоречить священному Корану и сунне святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то я избавлюсь от него, как от мокроты. Одним словом, обетованный Мессия мир ему всегда оценивал свои откровения на соответствие Корану и сунне. И нам тоже надо всегда также оценивать свои сны. Из хадисов святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, доказано, что он запрещал держать пост в течение такого длительного срока. И если ты видишь сон, который противоречит этому повелению святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то это сатанический сон. Во сне ты, несомненно, видела обетованного Мессию, но твой сон не от Бога. Потому что если бы твой сон был от Бога, то он соответствовал бы повелению святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а не противоречил ему. Так что если сон будет противоречить решению святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то он не заслуживает того, чтобы поступали согласно ему. Потому что истинный сон не может противоречить священному Корану, сунне и хадисам. Так что неправильно поступает тот человек, который, опираясь на свой сон, утруждает себя в совершении благих деяний, и иногда эти его благие деяния даже становятся грехом. Да, Всевышний Аллах поступает с теми, кого Он воздвигает в качестве посланника, по-другому, потому что они необычные люди, и их нельзя сравнивать с обычными людьми. Какой-то человек, услышав о событии с этой женщиной, может сказать, что обетованный Мессия мир ему тоже держал пост подряд 6 месяцев. Относительно этого я хочу разъяснить, что Всевышний Аллах пожелал даровать обетованного Мессии мир ему пророческий сан. И во-вторых, я приведу одно изречение обетованного Мессии мир ему, которым он сам разъясняет суть этого 6-месячного поста. Он сказал:
Однажды во сне я видел одного пожилого святого человека, который сказал: держать пост является обычаем семьи святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И они держали его с целью получения небесного света. Этим он указал на то, что я тоже должен держать пост согласно обычаю семьи святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Поэтому я подумал, что мне тоже необходимо поститься некоторое время, и в течение этого 6-месячного поста я видел очень тонкие видения, которые были мне явлены в этот период. После этого Всевышний Аллах начал ниспосылать мне череду видений и откровений. В это время мне были открыты удивительные вещи. Я видел разнообразные видения, но надо помнить, что я не советую каждому человеку поступать так же. Я сделал это не по своей воле. Надо помнить, что я получал наставления от Всевышнего Аллаха посредством ясных откровений в то время, как я утруждал свое тело постами и молитвами в течение 8 или 9 месяцев. И я заставлял его испытывать голод и жажду. И после этого я перестал делать это. Одним словом, поскольку Всевышний Аллах пожелал возвысить его до этого высокого статуса, поэтому Он разрешил ему пройти через это испытание. И после этого обетованный Мессия мир ему сказал: «И теперь я иногда держу пост». И он запретил своим последователям так поступать, то есть держать продолжительные посты. Одним из обвинений, выдвигаемых против обетованного Мессии мир ему, является то, что он, создав новую общину, начал смуту в умме. И мусульмане говорят: сейчас нужно уменьшать количество групп в исламе, а он поступил наоборот и создал 73-ю группу. Надо помнить, что такие обвинения всегда выдвигались против пророков, и жители Мекки тоже выдвинули такое обвинение против святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И они сказали, что он разделил братьев и создал разногласия и вражду. Однако смута среди них существовала уже давно. Сейчас мусульмане тоже находятся в таком состоянии, и среди них есть смута. Всевышний Аллах посылает посланника, чтобы удалить смуту. И посредством него люди собираются под одним руководством, и создается единство. Среди тех людей, которые уверуют в него, создается единство и мир, и их смуты удаляются. А те, кто противодействует ему, погружаются в различные смуты. Если даже противники прилагают все свои силы для создания единства, у них все равно не получается создать единство. И их сердца разобщены, и среди них всегда существуют разногласия. И это будет продолжаться среди них до тех пор, пока они не примут имама времени. Они называют нас не мусульманами. Но согласно определению святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, мы являемся истинными мусульманами, и никто не может запретить нам называть себя мусульманами. Хазрат обетованный реформатор, описав картину этих смут у других мусульман, говорит: однажды один последователь общины Ахли Хадис пошел в мечеть ханафитов, чтобы совершить коллективный намаз. И во время намаза, сидя в положении када, при произнесении слов «Ашхаду» «Я свидетельствую», он поднимал указательный палец, а другие молящиеся, увидев это, сразу прервали свой намаз и начали ругать его и говорить: «Ты незаконнорожденный». Хазур объясняет, то есть вместо того, чтобы все свое внимание обратить к своему намазу, они следили за его пальцем и потом прервали свой намаз и начали его ругать и бить. И таким образом они совершили грех.
इत्तेहियात में तो उसने उंगली उठा ली तशहहुद के वक्त उसका उंगली उठाना था कि तमाम मुक्तदी नमाजें तोड़कर उस पर टूट पड़े और हरामी हरामी कहना शुरू कर दिया। यानी उनका हनफियों में Далее обетованный реформатор говорит, эта смута была до обетованного Мессии, мир ему. И он пришел и исправил эту смуту. Мятежником является тот, кто наносит кому-то рану ударом, а не врач, вскрывающий рану ланцетом. То есть они оба наносят рану. Первый наносит рану посредством удара, а врач ради лечения. Например, если врач дает кому-то хинин, и у него во рту появляется горечь, то никто не может сказать, что врач поступил жестоко. Потому что врач дал больному хинин для того, чтобы его температура уменьшилась. Если врач не нанесет раны, используя ланцет, то, скорее всего, больному станет еще больнее. Если врач не будет использовать антисептическое лекарство, которое сильно щипит рану, то вполне возможно, что жизнь больного будет подвергнута опасности, и поэтому никто не обвиняет врача. Одним словом, если врач наносит рану, то он наносит ее ради лечения. Один человек задал обетованному Мессии мир ему вопрос и сказал: «Вы пришли и создали смуту и разделение». Обетованный Мессия мир ему ответил ему: «Скажите, если вы хотите сохранить молоко, то разве вы будете добавлять в него кефир? Если вы хотите сохранить свое молоко, то вы не позволяете попасть в него даже маленькой капли кефира, потому что она может превратить молоко в кефир». Посланник Аллаха создает общину, и эта община существует отдельно от других общин, потому что ее отделение от других испорченных людей обязательно. Если они не будут жить отдельно от других людей, то эти духовно больные и испорченные люди могут заразить их. И поэтому обычаем Аллаха является то, что Он отделяет общину посланника от других духовно больных людей. И по этой причине заупокойная молитва, свадьба и намаз, все они должны совершаться отдельно. Обетованный реформатор, давая наставление женщинам, сказал: если здоровый человек живет рядом с больным человеком, то он может заразиться от него. Поэтому ваше положение такое же. Если вы создаете родственную связь с немусульманином Ахмади, то ваше состояние будет таким же. Я говорю правду. Когда происходит землетрясение или пожар, то в это время человек всегда сначала думает о себе. И если крыша начинает трещать и готова упасть, то он, оттолкнув своего брата, побежит из этой комнаты. Почему в таком случае не поступает так же в религиозных делах? Причина этого в следующем. У них есть ощущение, что их вера находится в безопасности. Если бы они считали это бедствием, то они остерегались бы этого, и они не задавали бы вопрос, почему мы отделились от других людей. Если Бог не спосылает кому-то ангела смерти, и он говорит: «Я был ниспослан, чтобы забрать душу твоего брата или родственника, но вместо этого я сейчас заберу твою душу», разве кто-то согласится с этим? Всевышний Аллах изрекает: «О вы, те, которые уверовали, оберегайте самих себя и семейство ваше от огня». Если последовательница обетованного Мессии мир ему вышла замуж за не Ахмади, то она из-за своего мужа покинет Ахмадият, или она умрет, выражая сожаление из-за этого. А для той, которая не покинет Ахмадият, муж установит много ограничений,
и он будет поступать с ней строго, и по причине религиозных предрассудков он не будет разрешать ей встречаться со своими родственниками. Таким образом, это является огнем, в который вы бросаете свою дочь. И вы толкаете ее в огонь из-за своих дружеских и родственных связей, которые не настолько важны, как религиозные связи. Одним словом, в ответ на обвинение Неахмади против нас, что мы создаем разногласия и не разрешаем создавать с ними брачные узы, мы можем сказать, что этим мы не создаем разногласия, а делаем это ради того, чтобы спасти себя и ради того, чтобы отдавать предпочтение религии перед миром. Это может понять только тот, кто понимает дух предпочтения религии перед миром. И это должны понимать те молодые люди, которые, оставляя ахмадийских девушек, женились на других девушках. Они должны понимать, что если они считают себя истинными мусульманами Ахмади, то они не должны отдавать предпочтение своим личным желаниям, и они должны жениться на ахмадийских девушках и должны думать о своих будущих потомках из своей религии. Не думайте, что только ахмадийская девушка, выходя замуж за неахмади, попадает в беду. Религия ахмадийского юноши, женившегося на девушке неахмади, тоже находится в опасности. Каждый мусульманин Ахмади должен понимать, что он не должен быть таким мусульманином Ахмади, который принял Ахмадият из-за давления общества или родственников. Напротив, он должен быть тем, кто хорошо понял суть Ахмадията и стал мусульманином Ахмади. Если молодые ахмадийские мужчины будут жениться на других девушках, то за кого будут выходить замуж ахмадийские девушки? Об этом тоже надо думать и проявлять осторожность в этом деле. Если эта тенденция будет расти, то в итоге в их семье ахмадият исчезнет, кроме тех, кому Аллах окажет свою особенную милость. Я часто говорю людям, что вы должны соблюдать права ахмадийской девушки. Если вы по причине какой-то своей нужды хотите жениться на другой девушке, то вместо этого вы должны посредством проповедования привести в Ахмадият одного молодого человека и потом выдавать за них замуж своих ахмадийских девушек. Если вы будете так поступать, то ваше внимание обратится к проповедованию, и вполне возможно, что у вас появится желание жениться на ахмадийской девушке. Проблема бракосочетания давно существует в Ахмадияте. Относительно этого обетованный реформатор сказал: вопрос о том, что мусульмане Ахмади должны создавать родственные связи только с мусульманами Ахмади, является очень важным вопросом. И в этой связи возникает вопрос о том, что молодой человек и девушка должны иметь примерно равное образование. У меня было какое-то представление о проблемах бракосочетаний, но в течение этих 9 месяцев я узнал, что найти подходящего человека для бракосочетания является проблемой, и на этом пути встречается много препятствий. Хазур поясняет, он сказал об этом на Джалсе Салана, которая проходила через 9 месяцев после того, как он стал халифом общины. Этот доклад был прочитан в 1914 году, и, как сказал обетованный реформатор, было много проблем в вопросах бракосочетания, и сейчас тоже существует много проблем, и мы должны найти решение этих проблем.
कि इस मामले में हमारी जमात को सख्त तकलीफ है। आज भी यही हाल है। ये तकलीफ जो है ये जारी है और मुश्किलात हैं, लेकिन इन मुश्किलात को हमने हल भी करना है। आप फरमाते हैं कि Далее обетованный реформатор сказал: один человек дал предложение обетованному Мессии, мир ему, о том, что надо вести реестр, в котором будут записаны имена девушек и молодых людей, которые ищут себе пару для создания семьи. Он сказал, что сейчас очень трудно найти себе пару, потому что члены общины живут в разных местах, а община говорит, что нельзя жениться на других девушках. Поэтому, что может сделать в такой ситуации простой мусульманин Ахмади? Надо вести реестр, в котором будут записаны имена девушек и молодых людей. И если какой-то человек сообщит Хазуру о своей проблеме с женитьбой, то Хазур, посмотрев этот реестр, сообщит ему о подходящем предложении. И он согласится с его предложением, потому что ни один мусульманин Ахмади не является тем, кто не согласится с предложением обетованного Мессии, мир ему. Некоторые люди дают такие предложения, в которых есть их личный интерес, и потом из-за своих предложений они сами попадают в испытания. Намерение этого человека, видимо, не было хорошим. В эти дни один искренний молодой человек искал девушку для женитьбы, и он сообщил об этом обетованному Мессии, мир ему. Обетованный Мессия, мир ему, предложил этому молодому человеку попросить руки дочери того человека, который сделал предложение о реестре. Но когда родственники этого молодого человека пришли к нему, то он, называя бессмысленные причины, отказал этому молодому человеку и потом выдал свою дочь замуж за молодого человека не Ахмади. И когда об этом узнал обетованный Мессия, мир ему, он сказал: «Я больше не буду вмешиваться в брачные дела». И таким образом, это дело ведения реестра было прекращено. Если бы этот человек согласился на свадьбу, то таким образом у ахмадийской общины не было бы таких затруднений со свадьбами, которые существуют сейчас. Иногда из-за ослушания одного человека вся община подвергается затруднениям. Те люди, которые выдают свою дочь замуж за не Ахмади, вскоре осознают свою ошибку, и им становятся ясны последствия своей ошибки. Сейчас многие девушки тоже пишут мне письма, в которых они говорят: мы пожинаем плоды ошибок своих родителей. Наш муж и его семья запрещают нам встречаться с родителями и родственниками. Есть такие родители, которые из-за своего эгоизма не соглашаются с хорошими предложениями на бракосочетание, и на которые соглашается молодой человек и девушка. Иногда, когда я даю им предложение, они не соглашаются с ним по причине своего эгоизма. Одним словом, во времена обетованного Мессии, мир ему, были такие люди, которые не соглашались с предложением обетованного Мессии, мир ему. Поэтому, если кто-то не соглашается с моим предложением, то это не так страшно. Но такие люди всегда пожинают плоды этого. А в Германии недавно произошло одно событие, когда родители не согласились со своей дочерью. Она настаивала на том, что хочет выйти замуж за одного человека, но они были против, и они убили ее, и сейчас эти родители находятся в тюрьме. Если молодой человек и девушка согласны пожениться, то родители не должны препятствовать этому из-за своего эгоизма. Вы должны также знать относительно свадьбы, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, дал наставление, что девушка тоже должна дать на нее свое согласие. Но вместе с этим ислам также ставит условие, что согласие вали, опекуна, тоже обязательно. И без его согласия никах не будет
की पाबंदी की जरूर करवाता है कि वली की इजाज़त के बगैर निकाह जायज़ नहीं। मुस्लिम फरमाते हैं कि अगर अल्लाह ताला ने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को भेजा है, Обетованный реформатор сказал, Всевышний Аллах ниспослал обетованного Мессию, мир ему, и он объяснил нам шариат, предписание ислама. Шариат говорит, что без согласия вали, опекуна, никах не будет действительным, кроме некоторых исключений. कोई निकाह जायज़ नहीं। Если кто-то совершает никах без согласия вали, то этот никах не будет правильным. और हमारा फ़र्ज़ है कि हम ऐसे Нашей обязанностью является разъяснять людям, и если кто-то не поступает согласно этому, то нам надо прекратить с ним все связи. Такого рода событие произошло во время обетованного Мессии, мир ему. Однажды одна девушка собиралась выйти замуж за одного молодого человека, но ее отец не дал согласия на этот брак. कादियान के करीब जगह थी नंगल, वहाँ चले गए। И эта девушка и ее молодой человек уехали в деревню Нангал. Эта деревня находится рядом с Кадьяном. Там они договорились с какой-то муллой, и он прочитал их никах. Когда обетованный Мессия мир ему узнал об этом, он выгнал их из Кадьяна и сказал, что когда никах читается без согласия вали, опекуна, то это является нарушением шариата. Хазур поясняет, в этом событии девушка была согласна на никах, а ее вали, опекун, не был согласен. И они без его разрешения прочитали никах. Поэтому обетованный Мессия мир ему выгнал их из Кадьяна. Такие же случаи произошли и во время обетованного реформатора. Однажды к обетованному реформатору пришла мать молодого человека, который женился на одной девушке без разрешения ее вали опекуна, и она сказала, что плохого сделала мой сын, если девушка была согласна. Обетованный реформатор ей ответил, ты говоришь это потому, что твой сын женился на ней. Но если бы на месте этой девушки была твоя дочь, то разве ты согласилась бы, чтобы твоя дочь вышла замуж за кого-то без твоего разрешения? Хазур поясняет, одним словом, родителям не надо поступать строго, и не надо из-за своего эгоизма запрещать своим детям жениться без какой-то уважительной причины. И они не должны становиться убийцами своих детей. И также ислам не разрешает девушке без разрешения своего опекуна идти к какому-то мулле или в ЗАГС и выходить замуж. Если у них есть какая-то уважительная причина, то они могут написать халифу времени. И потом они должны поступить согласно тому решению, которое примет халиф времени. Если молодые люди и девушки будут поступать, отдавая предпочтение религии перед миром, то Всевышний Аллах окажет им свою милость. Одна из проповедей обетованного реформатора была посвящена теме «Зикр Аллах», поминание Аллаха и создание связи с Богом. Он сказал, надо размышлять над качествами Всевышнего Аллаха и посредством обретения этих качеств увеличивать свою любовь к Аллаху. Для любви к кому-то надо иметь представление о его образе. Ислам говорит, когда вы собираетесь жениться на какой-то девушке, то будет лучше, если вы посмотрите на нее. Если трудно встретиться с ней, то сейчас можно послать фотографию девушки. Когда я женился, я был совсем молодым, и обетованный Мессия мир ему написал доктору Рашидуддин Сахибу, чтобы он прислал фотографию своей дочери. И он прислал ее, и обетованный Мессия мир ему передал мне ее фотографию. И после того, как я сказал, что мне эта девушка понравилась, он организовал нашу свадьбу. Как можно полюбить кого-то, не видя его? И если Бог являет себя вам, а вы закрываете глаза, то в этом случае, как у вас может возникнуть любовь к Нему? मेरी जब शादी हुई, मेरी उम्र छोटी थी, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने डॉक्टर रशीदुद्दीन साहब को लिखा
कि लड़की की तस्वीर भेज दें। उन्होंने तस्वीर भेज दी और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने तस्वीर मुझे दे दी। मैंने जब कहा कि मुझे ये लड़की पसंद है, तब आपने मेरी शादी वहाँ की। बस बगैर देखने के मोहब्बत हो तो कैसे? ये तो ऐसी ही चीज़ है कि खुदा ताला तुम्हारे सामने आए। अब खुदा ताला की मोहब्बत का आप जिक्र Есть одно стихотворение обетованного Мессии, мир ему, в котором он говорит: खुदा ताला तुम्हारे सामने «Если возлюбленный не может показаться перед нами, то пусть он сделает так, чтобы мы услышали его голос, потому что мы должны видеть какие-то признаки его красоты». तो उस नाम का एक शेर है कि दीदार गर नहीं है У Всевышнего Аллаха есть много атрибутов, такие как Рахман, Всемилостивый, Рахим, Милосердный, Малики Яумиддин, Властитель Судного Дня, Сатар, скрывающий недостатки, Куддус, Пресвятой, Аль-Мумин, дарующий спокойствие, Аль-Мухаймин, Хранитель, Ас-Салам, Мир, Аль-Джабар, Могущественный, Аль-Мутакаббир, Величественный. Все эти атрибуты дают представление об образе Всевышнего Аллаха, который должен быть в нашем разуме. Если мы поразмышляем над этими атрибутами и представим себе образ Всевышнего Аллаха, то какой-то из этих атрибутов станет ушами Всевышнего Аллаха, какой-то глазами, какой-то руками и какой-то его телом. И таким образом перед нами полностью предстанет его образ. Одним словом, если кто-то постоянно размышляет над атрибутами Всевышнего Аллаха, то они сделают его поистине влюбленным во Всевышнего Аллаха. Человек будет стремиться снискать приближение ко Всевышнему Аллаху. Истинный верующий должен проявлять рвение и страстное желание служить религии. Обетованный реформатор сказал: «Я много раз слышал из уст обетованного Мессии, мир ему, и, наверное, сподвижники, которые сейчас живы, тоже слышали, что обетованный Мессия, мир ему, сказал: некоторые люди по причине своей натуры не могут выбрать правильный путь, несмотря на то, что у них есть хорошие намерения. А жил один человек, который сказал своему другу, чтобы он нашел молодого человека для женитьбы на его дочери. Спустя некоторое время этот человек пришел и сказал: я нашел подходящего человека для твоей дочери. Он спросил: какими качествами обладает этот молодой человек? Он ответил: он очень благородный. Он спросил: еще какими качествами он обладает? Он повторил: он очень благородный. Отец спросил: кроме благородства, он обладает еще какими-то качествами? Он сказал: что я еще могу тебе сказать? Я же говорю, что он очень благородный. Тогда отец сказал: мне это не нравится. Я не могу выдать свою дочь замуж за этого человека лишь из-за его качества благородства. Если завтра кто-то похитит мою дочь, он ничего не будет делать, а будет только проявлять свое благородство. Хазур поясняет, есть некоторые благородные люди, которые не проявляют никакой ревности и страсти ради религии. Они благородные и верующие, но их благородство иногда бывает вредно для общины. Когда сидящие рядом с ними люди выдвигают против общины обвинения, они сидят молча, в то время как сидеть рядом с такими людьми является бесчестием. Они как минимум должны проявить свою ревность и покинуть такое собрание. И потом сообщить руководящим органам общины и халифу времени, чтобы они приняли меры для предотвращения смуты. Сейчас я расскажу об одном событии, произошедшем с одним муллой, который ненавидел обетованного Мессию мир ему и подстрекал людей против него. И посредством этого вам станет ясно, как эти муллы лгут и как они выдумывают лживые обвинения против него. सिर्फ भले मानसी यहाँ चीज़ नहीं है। भले मानसी जो है ऐसी मजलिसों में बैठे रहना बेगैरती बन जाती है। कम से कम
इतनी गैरत जरूर दिखानी चाहिए कि जहाँ भी ऐसे एतराज हो रहे हों उस मजलिस से उठ जाया जाए और अगर ऐसी बातें करने वाला Обетованный реформатор сказал, तो फिर некоторые люди называли обетованного Мессию мир ему колдуном. Я помню, что один человек сообщил мне о том, что он слышал выступление одного богослова в городе Фирузпур. अब एक वाकया गैरत जमात मौलवियों का बयान करता हूँ। Этот богослов в своей речи сказал: «Нельзя читать книги Ахмадийской общины и нельзя посещать Кадьян. Однажды я и один мой богатый друг посетили Кадьян. Нам дали место в гостинице, и мы сказали, мы хотим встретиться с Мирзой Сахибом. Спустя некоторое время к нам пришел Молви Нуруддин, и он начал разговаривать с нами очень мягко, и спустя некоторое время один человек принес нам халву, и Молви Сахиб сказал: мы приготовили это для вас. Я понял, что эта халва заколдована, и поэтому я даже не притронулся к этой халве, а мой друг, который не знал, что эта халва заколдована, поел ее. Я тайком ушел оттуда, и Молви Сахиб не заметил, что я не ел халвы. И спустя некоторое время мой друг начал говорить, у меня появилась склонность к этому движению. Это означает, что халва начала действовать на него, и поскольку я не ел халвы, поэтому она не оказала на меня никакого влияния. Спустя некоторое время Мирза Сахиб сказал, чтобы приготовили фаэтон, и он сам сел в него, посадил в него Молви Сахиба и меня, и начал разговаривать со мной. Я хотел узнать, о чем он будет говорить, и поэтому на все, что он говорил, я поддакивал ему, и он думал, что я поел халву, и поэтому я буду соглашаться с ним. Мирза Сахиб сначала сказал, я являюсь пророком. И спустя некоторое время он сказал, я имею статус выше, чем статус святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Упаси Аллах. И потом он сказал, я являюсь Богом. Я слышал все эти слова Мирзы Сахиба и сказал, астагфируллах. Казур поясняет, все это мулла выдумал. И потом он сказал, после этого Мирза Сахиб спросил у Молви Нуруддина, ты не покормил его халвой, потому что я не вижу никакого влияния на него колдовства. Он сказал, я накормил его, но очень удивительно, что колдовство не оказало на него влияния. Среди тех людей, которые слушали речь этого муллы, был один адвокат. И когда Всевышний Аллах желает раскрыть ложь кого-то, то Он сразу раскрывает ее. Так произошло и на этом собрании. Этот адвокат был благородным человеком, и он когда-то был в Кадьяне и лечился у Молви Нуруддина Сахиба. Когда он услышал эти слова муллы, он встал и сказал, «Я раньше плохо думал о муллах и думал, что они лгут. А сегодня я понял, что никто не может лгать больше, чем лгут муллы». Обращаясь к людям, он сказал, «Вы знаете, что я не являюсь Ахмади, но я был в Кадьяне и жил там некоторое время». И то, что мулла сказал о фаэтоне, это все ложь, потому что в Кадьяне нет даже повозки, не говоря уже о фаэтоне. И удивительным проявлением величия Всевышнего Аллаха является то, что в нем до сегодняшнего дня нет фаэтона. Сегодня некоторые люди тоже думают, что в Кадьяне есть какое-то колдовство, потому что они видят, что те, кто принимает Ахмадият, не покидают Ахмадият. И они думают, что они не покидают Ахмадият по причине этого сильного колдовства, потому что, несмотря на то, что их ругают бранными словами, позорят, бьют, грабят их имущество, они сохраняют свою веру.
Пусть Аллах спасет умму от таких лживых мул, и пусть Аллах даст возможность людям признать истину и даст нам возможность понимать свои обязанности. После джума намаза я проведу заупокойную молитву по двум покойным. Имя первой из них — уважаемая Хакина Нахид, дочь уважаемого покойного Мухаммадин Сахиба из Джамму, Кашмира. Она была женой уважаемого покойного шейха Мухаммад Рашида. Она скончалась 3 апреля в возрасте 90 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Ахмадият пришел в их семью посредством ее отца. Покойная принесла обет верности в возрасте 16 лет. Ей было оказано очень сильное противодействие. После свадьбы она переехала в Патан-Кот. Когда второй халиф и мать верующих приезжали в Дильхози, она часто оказывала им гостеприимство. После раздела страны на Индию и Пакистан она приехала вместе со своим мужем в Бадо-Малхи. Долгие годы она возглавляла женскую организацию. В 1974 году враги Ахмадията ограбили их дом и сожгли. Но она проявляла терпение. Потом она переехала сюда, в Великобританию. Она научила многих детей читать священный Коран. Она очень любила Ахмадийский халифат и систему общины. Несмотря на свои болезни и преклонный возраст, она часто приходила, чтобы встретиться со мной. Она была искренней и благородной женщиной, регулярно совершающей намаз тахаджуд и держащей пост. Она была мусия. Она оставила 3 сыновей и 3 дочерей. Пусть Аллах повысит ее степень в раю. Имя второго покойного, уважаемый Шаукат Гани Мученик. Он был сыном Кази Абдул Гани Сахиба из Надхири, Азад Кашмир. Они жили в рабстве. Шаукат Гани Сахиб служил в армии, и он участвовал в антитеррористической операции Зарби-Азаб в районе Писни, провинция Белуджистан. 3 апреля 2016 года он попал под огонь террористов и погиб, когда ему шел 21 год. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. И таким образом он стал мучеником. Муллы обвиняют нас, что мы враги Родины. Но мы ради Родины жертвуем своей жизнью и становимся мучениками. Ахмадият пришел в семью мученика посредством его дедушки Кази Фируздин Сахиба, да будет доволен им Аллах, который был сыном Кази Хайруддин Сахиба. Он приехал в Кадиян вместе с уважаемым Махбуб Палим Сахибом, и они принесли обет верности обетованному Мессии мир ему на его руке. Вместе с ними был еще один человек, прадедушка мученика по материнской линии, уважаемый Бахадур Али Сахиб, и он тоже принес обет верности вместе с ними. Кази Фируздин Сахиб был имамом в мечети деревни Гоя, поэтому эту семью уважали. Но после того, как он принес обет верности обетованному Мессии мир ему, эта семья подверглась сильным противодействиям. Им объявляли бойкот, разграбили их имущество, но по милости Всевышнего Аллаха они стойко придерживались Ахмадията. Фируздин Сахиб болел астмой, и он попросил обетованного Мессии мир ему помолиться за него. Обетованный Мессия мир ему сказал: «Аллах дарует тебе исцеление», и по благословению этой мольбы его астма исчезла навсегда, и он скончался в возрасте 80 лет. Отец мученика Абдул Гани Сахиб приехал в Рабву из Кашмира в 2013 году.
Мученик родился 4 мая 1995 года в Азад-Кашмире. И он получил там образование, закончив среднюю школу. Затем он пошел в армию, и после прохождения курса обучения его послали в Гвадар-секторе в Белуджистане, и ночью 3 апреля произошло событие его мученической гибели. Его тело привезли сначала в Карачи, потом в Лахор и потом в Раву. Его похоронили с армейскими почестями. Мученик был муси, и он обладал многими хорошими качествами. Он был очень гостеприимным, общительным и сочувствующим людям. Он всегда был готов помогать другим людям, регулярно совершал намаз, сильно любил Ахмадийский халифат. Во время своей службы в армии он слушал пятничные проповеди по телефону. За 2 дня до своей мученической смерти он заплатил все свои взносы. Он обладал очень красивым голосом. Однажды на одном мероприятии в армии он продекламировал поэму обетованного Мессии мир ему, и после этого многие люди подошли к нему, похвалили его и спросили, чья это поэма? Мы раньше никогда не слышали этой поэмы. Он всегда проявлял сострадание к людям. Однажды он получил свою зарплату за 4 месяца, и все деньги он отдал семье одного солдата-мученика. В своей семье он был единственным кормильцем. Его отец рассказал, в ту ночь, когда он стал мучеником, мне приснилось, что я видел его сидящим вместе со своими предками, которые уже умерли. И на его лицо упал яркий луч света, от которого его лицо засияло, и его лицо выделялось среди других лиц. Когда он жил в Равве, он был главой молодежной организации своего квартала, и он также работал в качестве охранника мечети. Он еще не был женат. Он оставил отца, уважаемого Абдул-Гани, маму, уважаемому Гулам Фатиму, 2 братьев и 2 сестер. Пусть Аллах повысит степени мученика в раю, и пусть Аллах дарует терпение и мужество его родственникам. После джума намаза, иншаллах, я проведу намаз джаназа по этим 2 покойным. शादी नहीं की हुई थी उस्मान खान में वालिद मुकर्रम अब्दुल गनी साहब, वालिदा मोहतरमा गुलाम फातिमा साहिबा, 2 भाई और 2 बहनें हैं। अल्लाह ताला शहीद मरहूम के दर्जात बुलंद करते रहे और उनके लवाहिकीन को भी सब्र और हौसला अता फरमाए। शहीद अल्लाह ताला से मूसी थे, पहले मैं जिक्र कर चुका हूँ। बाद इंशाल्लाह उनकी नमाज जनाजा दोनों पढ़ाऊंगा मैं। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر